Экспресс-тур «Душа Армении за один день». С утра вы погрузитесь в атмосферу тишины древнего монастыря Агарцин. Пройдетесь под тенью вековых деревьев, прикоснетесь к резным хачкарам и почувствуете покой этих камней. Далее вас ждет адреналин и панорама. Вы пролетите над ущельем на зиплайне, где ветер в лицо, горы вокруг и восторг свободы. Днем вы ощутите теплое армянское гостеприимство. Обед в армянской семье, где вас ждет традиционный стол с лавашом, сыром, огурцы и помидоры с огорода, шашлык с мангала и домашнее вино. Вкус, который запомнится навсегда. По пути обратно совершим остановку у бирюзового озера Севан. Подниметесь на смотровую площадку, чтобы запечатлеть панораму горной жемчужины на фоне заката.